you can never ever. Так, стоп. Сюда надо колеса ставить. Блядь, я хуй знает как, чуваки. Это сейчас его уебёт. Стойте, дебилы, блядь. Да стойте, ебать сейчас. Настолько, ну. Сейчас паху прижмет, не тащите, не надо. Что вы там делаете? Вы колеса бы сюда лучше несли. Да они фотаются с тачкой. Что вы делать? Да, рулем попустите. Ну пусть сядет за руль. Кнопку держи. Что там, кстати? Смотрите, Подожди. немножко его опустить. Не, надо молотком. Не, он ход у него есть. Понимаете, прям опустить немножко. На 17. 17 тащите. Но это можно сделать и на Можно вот настоящей так машине. еще. На пивасной. На счет 3 все съябают. Да не надо делать. Амортизаторы лопнут. Давай, я держу. Ноги. Ноги мыли? Куда? Руки. Хорош, Кажется, заебись. Ходит и Ну выходит. все, пацаны, сколько нас тут? 28 косарю каждый. Не уходи. Ремонт, да. Все, заебись. Давай езжай быстрее, ты. Сейчас давай его отпустим, а то въебем форика. Какой-то хуйней вонять. Яйцами тухлыми, блядь. Ладно, погнали. Снимаю? Да вот так. Мы наваливаем бас, мы по так любят нас. Мы наваливаем